ту ночь метель ревела так, словно сам Бог хотел стереть землю с лица света. Среди снежной бури шел человек, мафиозный босс, забытый мир и сам собой. Он никого не искал, но судьба привела его к невесте, брошенной в снегу. Он спасает ее. Неизвестно, что спасает душу. В доме, где горел огонь, не произошло спасения, а проблемы очень большие. Иногда Бог приходит не с небес, а через тех, кого мы меньше всего ждем. Напишите, из какого вы города, и если эта история тронула вас. Чаще всего новые чудеса. Северное солнце пробивалось сквозь туман, будто пыталось вспомнить, что значит тепло. На берегу замерзшего озера стоял деревянный дом с узким крыльцом, и из его трубы поднимался тонкий столб дыма. Здесь, в глуши Карелии, жил Андрей Волков, мужчина 45 лет, высокий, крепкий, с усталым лицом и короткой стальной бородой, в которой уже пробивалась седина. Его глаза были серыми, как лед под весенним солнцем, а плечи широкими, словно у человека, привыкшего нести тяжесть не только тела, но и памяти. Когда-то его называли хозяином Северного берега. В Петербурге имя Волкова произносили вполголоса, с уважением или страхом. Теперь он жил один. После смерти жены Елены, тихой, доброй женщины с рыжими волосами, погибшей в перестрелке между кланами, Андрей поклялся не возвращаться к миру, где кровь стоила дешевле водки. С тех пор он избегал людей, общался только с редкими туристами и лесниками, а по вечерам слушал треск дров, будто это был пульс земли, который не давал ему окончательно замереть. В тот день воздух был острым, как нож. Метель собиралась из ничего, и все небо медленно темнело, словно накрывалось чугунной крышкой. Андрей стоял у окна, закуривая сигарету, когда где-то далеко, за поворотом дороги, раздался глухой удар. Он не хотел вмешиваться, но звук повторился, хриплый, металлический, как если бы сама зима закашлялась. Он накинул старую кожаную куртку, схватил фонарь и пошел вниз по тропе, утопая в снегу по колено. Через несколько минут в белом тумане вырисовались очертания машины. Черный внедорожник лежал на боку кювета. Колеса все еще медленно вращались. Андрей подошел ближе и посветил внутрь. На пассажирском сиденье неподвижно сидела женщина. Она была бледна, как снег за окном. Волосы цвета пшеницы падали на лицо, губы посинели. На ней было свадебное платье, оборванное, перепачканное грязью и инеем. Рядом валялся букет белых роз, замерзших в ледяной корке. Андрей постучал в стекло. Без ответа. Тогда он выругался, сорвал перчатку, разбил окно и потянул девушку на себя. Ее тело было легким, почти невесомым. «Эй, слышишь меня?» — пробормотал он, проверяя пульс. «Ты еще жива». Она слабо шевельнулась, прошептала что-то едва различимое. «Не, отпускайте». Ее голос был тих, будто откуда-то из-под снега. Андрей прижал ее к себе, завернул в куртку
и, подхватив на руки, понес обратно к дому. На полпути к дому он почувствовал, как женщина в его руках дернулась. Ее глаза внезапно открылись, холодные, растерянные, но в них мелькнуло нечто странное. Она смотрела на него так, будто узнала. «Вы...» — выдохнула она. «Волков». Андрей остановился, словно наткнулся на невидимую стену. «Откуда ты знаешь мое имя?» Но женщина уже вновь обмякла, теряя сознание. Ветер взвыл громче, как будто сам север захотел скрыть ответ. Дойдя до дома, Андрей уложил незнакомку на диван у камина, разжег огонь, подогрел воду, растер ей руки, пока не вернулся легкий румянец. Лишь когда она задышала ровнее, он впервые рассмотрел ее внимательно. Ее черты были утонченными, почти хрупкими, кожа светлая, с легким оттенком розы, как у тех, кто родился в изобилии и никогда не знал холода. На безымянном пальце блестело обручальное кольцо, массивное, с алмазом. Через полчаса женщина открыла глаза. «Где я?» — спросила она, шевеля потрескавшимися губами. «В безопасности», — ответил Волков. «Карелия, северное побережье Онеги». «Вы спасли меня?» Случайно, просто оказался рядом. Он подал ей кружку с горячим чаем. Она взяла ее обеими руками и долго смотрела, как поднимается пар. «Мое имя Аринна», — произнесла она наконец. «Аринна Морозова?» Андрей вскинул взгляд. Имя прозвучало знакомо, как эхо из мира, откуда он бежал. Аринна Морозова. Единственная дочь нефтяного магната из Мурманска. Лицо с обложек журналов. Женщина, которой завидовал весь свет. Что она делает здесь? Посреди метели, в свадебном платье? В машине без водителя? Он не стал спрашивать. «Тебе нужно отдыхать». Голос Волкова стал грубее, чем он хотел. «Потом все объяснишь». Он накрыл ее одеялом, а сам сел в кресло у окна. Ветер гудел в дымоходе, как голос старого врага. На мгновение ему показалось, что за окном в белой пелене движется тень, но, возможно, это был просто снег, отраженный светом луны. В ту ночь Андрей Волков долго не мог заснуть. Его преследовал взгляд женщины, произнесшей его имя сквозь полусмерть, и ощущение, что буря привела ее не случайно. Солнце не поднялось в тот день выше линии сосен, и все утро тянулось, как вязкая дымка над замерзшим озером. В доме пахло древесным дымом и черным кофе. Андрей Волков сидел у камина, молча подбрасывая дрова, когда услышал, как наверху тихо скрипнула лестница. Он поднял глаза. Арина Морозова спускалась вниз, завернувшись в шерстяное одеяло. Ее волосы, длинные, цвета меда, упали на плечи. Лицо бледное, но в нем уже появилась жизнь. Она двигалась медленно, все еще осторожно, как человек, вернувшийся из чужого сна. Андрей поднялся. Осторожно. Пол может быть скользким. «Спасибо», — ответила она тихо. «Я чувствую себя лучше. Наверное, благодаря вам». «Не мне», — сухо сказал он, — «огню». Он налил ей кофе в керамическую кружку и сел напротив. Арина изучала его взглядом, в котором было
что-то трудное для определения, усталость, сталь и странное спокойствие. «Вы не похожи на человека, который живет здесь случайно», — сказала она, глядя на его руки, крупные, с рубцами на пальцах. «Я думала, что такие дома принадлежат рыбакам или охотникам». «А я бывший охотник», — ответил он после паузы. «Только охотился не на зверей». Она поняла. В воздухе повисла тишина, наполненная невысказанным. Снаружи снег мягко падал, скрывая старые следы на тропе, будто стирал прошлое. Андрей отвел взгляд к окну. В отражении он увидел не женщину, а напоминание о том, что уже потерял. Вдруг из радиоприемника, стоящего на подоконнике, послышался короткий треск и женский голос, прерывающийся от помех. Арина Морозова пропала после конфликта с женихом Виктором Мельниковым. Полиция подозревает. Звук оборвался. Волков встал и выключил радио. Повернулся к ней. Глаза встретились. «Значит, правда?» — тихо сказал он. «Ты не просто случайная пассажирка». Арина запнулась, сжав кружку. «Это была ошибка. Я бежала от него». «От Мельникова?» — уточнил Андрей. Она кивнула, и в этот момент в ее взгляде появилась не только тревога, но и боль, старая, личная. Пока она говорила, он слушал, не перебивая. Говорила она медленно, с трудом, словно каждое слово ранило горло. Она рассказала, как жених Виктор Мельников, сын крупного бизнесмена из Архангельска, изменился после помолвки. Вначале был вежлив, обаятелен, но потом стал холодным, требовательным, жадным до контроля. В день свадьбы, когда она узнала, что контракт между семьями предусматривал продажу части компании ее отца, она сбежала. Села в машину, поехала на север, туда, где кончаются дороги. Он сказал, что если я уйду, то никто не посмеет меня искать, прошептала она. Но вы нашли. Не я, сказал Андрей. Буря. Иногда север возвращает тех, кто слишком быстро бежит от себя. Он говорил спокойно, но внутри чувствовал нарастающее напряжение. Имя Мельникова он помнил. Когда-то тот был его партнером, позже предателем, виновным в смерти Елены. Андрей встал, подошел к окну. Свет из-за облаков лег на его лицо, подчеркнув жесткие черты. Высокий лоб, прямой нос, след старого шрама на подбородке. Он выглядел как человек, прошедший сквозь пламя и не желавший возвращаться. «Ты должна остаться здесь, пока дорога не откроется», — сказал он. «Я не хочу, чтобы он тебя нашел». «А если он уже ищет?» — спросила Арина. «Он не остановится. Пусть попробует». Волков улыбнулся. Не радостно, а как волк, почуявший старый след. Они долго молчали. В доме было слышно только потрескивание дров и далекий вой ветра. Время шло медленно, как будто растягивалось между ними, превращая каждую минуту в ожидание.
К вечеру Андрей принес несколько старых одеял, постелил одно на диван, другое бросил ей. «Спи здесь, у камина. Ночью температура упадет, а вы в кресле». Я привык. Перед тем, как погасить лампу, он подошел к полке и достал старую рамку. На фото он сам и Елена. Ее глаза светлые, веселые, живые. Он долго смотрел, потом повернул рамку лицом вниз. Ночь пришла тихо, но не принесла покоя. Где-то вдалеке глухо хлопнула дверь сарая. Ветер или кто-то чужой? Андрей вышел на крыльцо с фонарем, но никого не увидел. Только лес. Безмолвный, темный, внимательный. Когда он вернулся в дом, Арина уже спала. Ее лицо было спокойным, почти детским. Он смотрел на нее, и в груди неожиданно поднялось что-то похожее на страх. Не перед врагами, а перед тем, что снова может почувствовать. Андрей опустился в кресло, достал сигарету, но не закурил. Пламя в камине отражалось в его глазах, превращая их в два уголька. Он знал, буря не кончилась, она только сменила направление. Утро началось без ветра. Снег лежал ровным слоем на крыше, и из-под солнца, едва поднявшегося над горизонтом, лился холодный, почти стеклянный свет. Андрей Волков стоял у окна и смотрел на озеро, чья поверхность поблескивала, будто в ней отражалось небо другого мира. В доме было тихо. Только потрескивал камин, напоминая о жизни. Арина Морозова сидела за столом в его старом свитере, который был ей слишком велик. Она медленно размешивала ложкой овсянку, задумчиво глядя на пламя. Ее лицо, еще недавно бледное, теперь оживилось. Под глазами появились легкие тени усталости, но в движениях сквозило спокойствие. Андрей заметил, что она перестала дрожать, но все еще избегала смотреть прямо в глаза. «Вода в колонке закончилась», — сказал он, прерывая молчание. «Если чувствуешь силы, поможешь набрать». «Конечно», — кивнула Арина, и ее голос прозвучал мягко, почти благодарно. Они вышли во двор, где воздух пах снегом и смолой. На фоне белизны Арина казалась почти нереальной. Светлые волосы выбивались из-под капюшона, щеки розовели от холода. Андрей шел впереди, его шаги были размеренными, уверенными, как у человека, привыкшего рассчитывать каждое движение. Он показал на старый колодец, обложенный камнем. «Осторожно, крышка тяжелая». «Я справлюсь», — сказала она, но через секунду с трудом удержала баланс. Он подхватил ее за руку, и пальцы встретились. Коротко, но ощутимо. В ее взгляде мелькнуло что-то не страх, а внезапное узнавание. Когда они вернулись в дом, Арина заметила на стене над камином потемневшую рамку, которую вчера Андрей поставил лицом вниз. Она подняла ее и замерла. На фотографии была молодая женщина с рыжими волосами, смеющаяся в лучах летнего солнца. На обороте выцветшими чернилами было написано: «Елена, если вдруг забуду, что значит любовь». Арина положила фото обратно, но теперь ее глаза изменились. Она поняла, что за его молчанием прячется не просто усталость,
а память, от которой невозможно уйти. День проходил медленно. Они готовили еду вместе, говорили мало, но между паузами возникала странная тишина. Не холодная, а живая. Андрей рассказал, как однажды пришел в эти края, просто чтобы спрятаться. В Петербурге ему не осталось ничего, кроме долгов перед собой. Он не говорил о мафии, но Арина догадывалась. За таким спокойствием всегда стоит буря. Во второй половине дня на горизонте потемнело небо. Снег перестал идти, но поднялся ветер, от которого стекла начинали звенеть. Андрей вышел проверить засовы, а Арина, оставшись одна, заметила у двери деревянный ящик. Внутри лежали несколько старых писем, аккуратно перевязанных шнуром. Любопытство переселило. Одно письмо было адресовано к А. В. Личное. Вернуть, если не открою. Она не успела его развернуть. За спиной раздался голос. «Это не твое». Андрей стоял в дверях. В свете из окна его лицо казалось еще резче. Короткая щетина, тени под глазами, взгляд усталого воина. «Простите», — тихо сказала Арина, опустив письмо. «Я не хотела. Здесь много того, что лучше не трогать». Его голос смягчился. «Не для того, что я что-то скрываю, а потому что есть раны, которые лучше не открывать, если хочешь, чтобы они зажили». Он подошел к окну и замер, глядя в сторону леса. Там, среди серых деревьев, мелькнула тень. «Что-то не так?» — спросила Арина. «Показалось. Может, животное? Но будь готова. Скоро похолодает сильнее». Когда наступил вечер, они ужинали молча. Арина впервые заговорила первой. «Вы не спрашиваете, зачем я бежала? Потому что знаю, что у каждого есть свои демоны. И если человек приходит сюда, значит, его уже догнали». Она вздохнула. «Я думала, что любовь — это спасение, а оказалось, что это ловушка. Любовь не виновата. Просто люди не умеют держать ее в руках», — ответил Андрей, глядя в пламя. Позднее, когда Арина легла у камина, он снова вышел на улицу. Ночь была тихой, но издалека, со стороны старой дороги, донесся странный звук, будто ломался лед. Он посмотрел в ту сторону и заметил слабый отблеск фар. Сердце сжалось. Кто-то приближался. Он знал, что дорогу еще не расчистили. Значит, это не случайный путник. Андрей вернулся в дом и погасил лампу. Тьма легла мягко, как покрывало. Он стоял у окна и слушал. Снег скрипел под чьими-то шагами. Медленно, уверенно. Арина во сне вздрогнула, будто почувствовала чужое присутствие. Ветер усилился, и дом застонал, словно живой. Волков сжал кулаки. Старый мир снова нашел дорогу к его двери. Ночь ушла тихо, но утро принесло тревогу. Солнце едва касалось горизонта. Когда Андрей Волков заметил, на снегу возле ворот остались следы шин, ведущие от дороги к дому. Снег шел всю ночь. И значит, кто-то был здесь совсем недавно. Он накинул куртку, проверил засовы на окнах, потом посмотрел на Арину Морозову, которая все еще спала у камина, поджав ноги под одеялом. Она выглядела почти беззащитной.
Теплый свет огня ложился на ее волосы, превращая их в медовые. Андрей почувствовал странное желание защитить ее, но тут же оттолкнул эту мысль. Он слишком хорошо знал, что за желание платить приходится кровью. Через несколько часов звук двигателя прорезал тишину. Из-за линий деревьев медленно показался внедорожник, темно-зеленый, покрытый снегом. Андрей напрягся. Ни один местный сюда бы не сунулся в такую погоду. Машина остановилась у ворот. Из нее вышли двое. Первый — высокий, худой мужчина лет 40, с острыми скулами и глазами, в которых отражался холод. Его имя стало известно чуть позже — Сергей Руденко. Когда-то он служил в охране Виктора Мельникова. Его лицо говорило о многом. Правую бровь пересекал шрам, губы сжаты в тонкую линию, взгляд безэмоционален, словно привык видеть смерть. Второй был моложе, плотный, с короткой бородой и вязаной шапкой. Артем Кузнецов, водитель и по виду не слишком разговорчивый. Он нервно мял перчатки, стараясь не смотреть в глаза старшему. Андрей вышел на крыльцо. «У вас что-то случилось?» Голос был спокоен, но пальцы касались ремня, где за поясом лежал нож. «Простите», — сказал Сергей. «Ищем пропавшую женщину. Белая машина. Авария где-то в этих местах. Может, видели?» Волков сделал вид, что задумался. «Нет, дороги здесь занесло, я 3 дня никого не видел. А вы откуда?» «Из Лендера», — коротко ответил Сергей, чуть прищурившись. «Нам сказали, что кто-то видел свет в доме на холме». В этот момент дверь за спиной Волкова тихо скрипнула. Он не обернулся, но понял. Арина проснулась и вышла в коридор. Ее отражение мелькнуло в оконном стекле. Сергей мгновенно уловил движение. «А кто это у вас?» — спросил он. Андрей обернулся, и время будто замерло. На пороге стояла Арина, бледная, в его старом свитере с растрепанными волосами. «Это племянница соседа», — быстро сказал он. «Дорога перекрыта, я приютил ее на ночь». «Понимаю», — протянул Сергей, но взгляд его задержался на лице девушки чуть дольше, чем следовало. «Счастливого дня. Если что-то вспомните, сообщите. Мы еще вернемся». Когда машина скрылась за поворотом, Андрей закрыл ворота и вернулся в дом. Арина стояла у окна, бледная как снег. «Это были люди Виктора?» — спросила она. «Да. И если они нашли сюда дорогу, значит, он уже близко». Вечером Андрей достал старый чемодан. Внутри пистолет, немного патронов, карта района и пожелтевшие документы. Арина наблюдала молча, будто боялась даже дышать. «Вы собираетесь бежать?» «Нет. Просто быть готовым». «К чему?» «К тому, что прошлое не умирает, пока ты его не похоронишь». Он подошел к окну. За стеклом снова шел снег, и в его белизне отражалось лицо мужчины, который слишком долго жил в тени. Вдруг снаружи раздался глухой стук. Андрей шагнул к двери и распахнул ее. У порога лежал конверт. Бумага была влажной от снега, без адреса, без подписи. Внутри только фотография. На ней был он сам, сделанная снаружи через окно.
где видно, как он разговаривает с Ариной. Он сжал снимок, чувствуя, как кровь стучит в висках. «Они уже здесь», — сказал он хрипло. Арина побледнела. «Что нам делать? Пока что? Ничего. Пусть думают, что мы не знаем». Ночь спустилась быстро. Огонь в камине погас, и дом утонул в полумраке. Андрей сидел в кресле, держа пистолет на коленях. Снаружи ветер шептал сквозь стены, как будто говорил на языке, который понимают только те, кто однажды терял все. Арина не спала, слушала дыхание дома и думала, что, возможно, впервые за долгое время рядом с этим молчаливым человеком она чувствует не страх, а странную уверенность, будто его мрак мог заслонить ее от еще большей тьмы. Утро было неподвижным, как застывшая фотография. Воздух холодный, плотный, наполненный запахом железа и дыма. Андрей Волков проснулся раньше рассвета, проверил пистолет и выглянул в окно. Следы шин, оставленные накануне, почти исчезли под свежим снегом. Казалось, ночь стерла все, кроме напряжения. Арина Морозова сидела за столом в его свитере, обхватив ладонями кружку с остывшим чаем. Она не спала всю ночь. В ее взгляде, устремленном в окно, читалась смесь страха и ожидания, будто она знала, что буря еще не закончилась. «Он придет?» — спросила она. «Да», — ответил Андрей, — «сегодня». Ветер усилился, и где-то далеко, за линией леса, послышался низкий рокот двигателя. Андрей замер. «Слушай внимательно. Если я скажу, уходи через заднюю дверь. По тропе вниз к реке. Там старый мост. Под ним можно укрыться. А вы? Я останусь. Мне давно пора закончить то, что началось 4 года назад». Через полчаса к дому подъехал черный внедорожник. Из него вышел мужчина в длинном темно-сером пальто, высокий, с широкими плечами и резкими чертами лица. Виктор Мельников, 50 лет, был воплощением холодной власти. Короткие седые волосы, чисто выбритое лицо, тонкие губы, на висках следы шрамов. Его глаза светло-голубые, как лед, в которых не отражалось ни одного чувства. Это был человек, для которого жизнь других давно перестала быть ценностью. Он шагал уверенно, как будто эта земля принадлежала ему. За спиной шел Сергей Руденко, теперь уже без притворства, рука на пистолете, взгляд настороженный. «Андрей», — произнес Мельников, когда Волков открыл дверь. «Прошло слишком много времени. И все же ты нашел дорогу», — ответил Андрей. «Что тебе нужно? Справедливость?» — холодно сказал Виктор. «Или то, что ты ей называешь?» Они вошли в дом. Арина стояла у стены, и при виде Виктора ее лицо побледнело. Он взглянул на нее с ледяной усмешкой. «Так вот, где ты спряталась, маленькая беглянка?» «От тебя, Виктор», — сказала она тихо. «Не прячутся, а спасаются». Рехук. Момент задержка. На мгновение в комнате повисла тишина. Пламя в камине дрогнуло, будто кто-то вдохнул в него. Андрей заметил. В зеркале за спиной Виктора отражалось что-то странное. Снаружи, за окном, тень, напоминающая силуэт женщины. Она стояла у линии леса,
неподвижная, как дух. Андрей моргнул, и тень исчезла. На секунду ему показалось, что это Елена. Он выдохнул, словно получив знак. Теперь он знал, что должен сделать. «Ты убил мою жену», — сказал Волков спокойно, но голос его дрогнул. «Не я», — ответил Мельников. «Твоя жадность убила ее. Ты решил уйти, когда я нуждался в тебе больше всего. Ты предал». «Я выбрал жизнь, коза», — сказал Андрей. «Ты выбрал смерть. Только она не пришла к тебе. Она пришла к ней». Виктор усмехнулся. «Все это давно в прошлом. Отдай мне девушку, и мы забудем, что ты жив». «Она останется здесь», — твердо сказал Волков. «Тогда ты умрешь вместе с ней». Виктор вынул пистолет. Движение было отточенным, как у человека, делавшего это 1000 раз. Андрей не двинулся. «Стреляй», — сказал он. «Но знай, даже если я упаду, ты не уйдешь с этой земли живым». Север не любит трусов. Снаружи поднялся ветер, завывая между деревьев. Снег взметнулся в воздухе, будто сама зима пришла в дом. Сергей Руденко сделал шаг вперед, но Мельников поднял руку. Знак «Остановиться». Несколько секунд они смотрели друг на друга, два человека, когда-то стоявшие рядом, теперь разделенные кровью. «Ты все еще веришь, что можно искупить?» — спросил Виктор. «Я знаю», — ответил Андрей, «что иногда единственный способ заплатить — это не мстить». Пуля не прозвучала. Вместо этого Виктор опустил оружие, подошел ближе и шепнул: «Значит, ты стал слабым». «Нет», — сказал Андрей, — «я стал человеком». В ту же секунду снаружи послышались сирены. На дорогу выехали машины, ТАЦИ, полиция. Видимо, кто-то сообщил о стрельбе на частной территории. Виктор замер, потом усмехнулся. Похоже, наш разговор закончен. Он обернулся, но Сергей остался стоять. Его лицо впервые изменилось. В глазах мелькнула усталость. «Хватит», — сказал он хрипло. «Мы перешли все границы». «Ты тоже?» — холодно спросил Виктор. «Я?» «Да», — ответил Руденко. «Я ухожу». Пока Мельников пытался осознать сказанное, Андрей шагнул вперед, выбил пистолет из его руки и направил свой. «Уходи, Виктор, пока я все еще могу удержаться». Тот посмотрел на него, сжал челюсть и пошел к двери. За порогом ветер сорвал с его плеч шарф, унес в белизну. Машина тронулась и исчезла в снежном мареве. Волков долго стоял у окна, глядя, как следы шин постепенно засыпает снег. Арина подошла и тихо сказала: «Вы не убили его». «Нет. Иногда прощение тяжелее, чем пуля». «А теперь что?» — спросила она. «Теперь весна». Когда снег растаял, следы шин исчезли, но на дороге остались следы человеческих шагов. Шагов тех, кто прошел через тьму и нашел свет в себе. История Андрея Волкова не только о вине и прощении. Это напоминание о простом чуде. Каким бы холодным ни стало сердце, Господь способен вдохнуть в него тепло, растопить лед страха и вернуть человеку способность любить и верить. Чудеса не всегда громкие.
Иногда они скрыты в самых тихих решениях. Простить, а не мстить. Помочь, даже если никто не видит. Поверить, что добро еще живо в этом мире. Если эта история коснулась вашей души, подарила надежду, заставила задуматься или просто напомнила, что Бог рядом, поделитесь ею с другими. Напишите в комментариях, какой момент затронул вас сильнее всего, и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить новые истории о вере, доброте и силе человеческого духа. Пусть Господь благословит всех, кто смотрит это видео. Пусть Он даст вам мир в сердце, тепло в доме и веру, что чудеса все еще происходят каждый день в самых обычных людях и самых простых поступках.